И я снова вернулся. Ну давай. Видите, что я просто первый раз получил. Но зато 2 кольца нашел. Один был на старте, другой я сам нашел. И пойдем искать дальше. Чем? Я! Так. Я слышу. Я! Стоять. Там что-то было. Ним. Еще одно колечко. Как находишь? Да, этот не подходил. И 737 рублей. Осталось 40. Осталось 40 рублей. Пойдемте дальше. Не пропустить ни одного. Чтобы купить телефон. Так. О, какие дробовик! Еще дробовик! Какой дробовик! Вообще такой дробовик! Дальше следующее, после второго это будет самолет. Это называется небос... самолет. Или потом придумал. А это называется лес грибов. Так, ну там понятно. Главное не пропустить ни одного.
четвертый. Да. Четвертый. Это так. Это что такое? Ты что? Оу! О, обратное движение. О, четвертый. Это уже четвертый, значит, у меня осталось 30 рублей для покупки гиперформы. Ну, его лучше когда-нибудь еще достать. Так, идем вниз. Так, а дальше там. Так, петух. Петух. Какой-то. Петух. Петушара. Я. Гнилой путь. Да ё-моё! Ой, какой энергичный пух. Жара. Ну, начнем с этого. О! Начнем с этого. Как это? Ай, да ладно. Ничего. С первого раза никогда не получается. Еще доберемся. Сейчас у нас еще что-то. Стрекоза глухая. Так, это же там ты, а? А ну-ка, уходи, уходи. На. Ну все, давай, беги. Все, это опять яйки. Яйки вернулся и в дуб врезался. Дальше у нас будет уровень с самолетом.
Ой, ну давай, яйки там даже. Давай, беги. Все, пока-пока.